Оля, мы тебя, если честно, не очень-то хорошо знаем. Можно без саморекламы, можешь вообще по ощущениям. Вот кто ты сегодня, вот с чем ты пришла конкретно сегодня. Может быть, ты влюблена, или ты вкусно позавтракала, или ты очень злишься, или сейчас у тебя там такая жизнь, в которой ты думаешь, какая жопа, или наоборот, у тебя такой подъем, и ты чувствуешь счастье. Кто ты сегодня? Ну, меня зовут Ольга Чугаева, и я вообще не готовилась к этому интервью. И есть сейчас в данный момент очень сильное внутреннее переживание, вот, вообще, что будет. Я люблю, когда я знаю какую-то точку Б, куда... Контролировать. Да, и я вообще такой человек, что у меня есть план А, план Б, В, Г, Д и так дальше. И эти планы, они всегда слабо срабатывают, да, то есть, первый план не пошел, все, не расстраиваемся, идем дальше. Вот, но когда нет следующего плана вдруг, все, я тут могу прям, вот как у меня было вчера, вот, перед съемками. Я себя ощущаю очень таким позитивным человеком. Вот. Я думаю, что я в компании, душа компании. С нами сегодня подруга здесь. Я думаю, что она со мной согласится. Вот. То есть я всегда проявляюсь. Я не могу... Бывают, конечно, моменты, если там настроение или какое-то здоровье, может быть, там, да, не очень... Могу сидеть где-то, отмолчаться, но мне всегда есть что сказать, где-то пошутить. Вот. Не знаю, насколько здесь это сегодня получится. Посмотрим, мы все проверим. Вот. Я вообще развиваюсь в нескольких направлениях. Для меня это сложно, потому что, все мы знаем, когда человек идет в нескольких направлениях, идет расфокус. Да? У меня сейчас тоже идет расфокус, но мне тоже многие советуют, выбери одно направление, да, какое-то, и развивайся в нем. И я понимаю, что я не могу, потому что это я, каждое мое направление, это мое, это я, это часть меня. Я долгое время работала в офисе, и очень многие, все вокруг, там, друзья, даже директор организации, в которой я работала, он говорил: Оля, ты вообще не на своем месте, ты что тут делаешь? То есть, все, в принципе, устраивало меня на работе. Это вот такая ловушка, да, когда тебе все нравится, все стабильно, там зарплата 2 раза в месяц без задержек, обязанности определенные, которые ты точно все знаешь, да. И было комфортно, и на самом деле очень сложно было, да, какой-то шаг сделать куда-то, да, там в пустоту, в свое развитие, вот, потому что все наши родители, все мои родственники, они все работают в найме, да, и если кто-то, пытался, например, чего-то, все равно возвращался туда же. Вот. И я, наверное, первая из семьи, которая решила пойти не по правилам нашим родовым. Вот. И спустя тоже очень долго размышляла и уволилась 2 года назад с офиса. И стала заниматься, наполнять свою жизнь тем, что мне нравится. Я, значит, мастер по тату, мастер-татуировщик. Я могу сказать, что я неплохой мастер. Я работаю в тонких техниках, то есть тату — это не не то направление, где вот это вот все синее, толстое, некрасивое, да. Это я про украшения, то есть это как бижутерия, как золото для девушек, да. Вот точно так же я украшаю тела красивыми, тонкими, изящными там какими-то татуировками. Вот. Также я аромастилист и наставник. У меня большая команда, у меня более 200 человек в команде. Конечно, из них кто-то активно работает, кто-то неактивно развивается в нашей парфюмерной сфере, вот, но тем не менее, да, то есть я занимаюсь обучением, наставничеством, мотивирую их, потому что я сама прошла через это. Я вижу, как девушки, насколько они не уверены, и они даже не мечтают. Вот точно так же, как и я когда-то
Мне кажется, у нас сейчас не останется вопросов, Оля. Блин, да просто Ты такая прям все, сразу решила У выдать. тебя очень медитативный голос. Да, понимаешь? и ты вообще, у тебя вообще такой, как раз хотела вот продолжить, да, у тебя вообще такой очень положительный образ. Ты кудрявая, ты милая, у тебя очень приятное лицо, зубы, то есть внешность У вообще. тебя приятные зубы, Оля. Да, у тебя приятно пахнет, короче, ты такая всегда Кстати, я очень, не очень тушусь, можно положительная. Не Что надо. ты хочешь потушиться? Не надо, от тебя пахнет, когда ты заходишь, такая, говорю, мы знаем, что Оля идет по запаху. Вот, и вот ты как бы даже сейчас про себя рассказываешь, ты очень такая положительная, вся такая хорошая, это понятно, по твоим соцсетям, да, в том числе по общению с тобой. Но А сегодня есть будем Оля, а есть Оля плохая, понимаешь, что микрофоны падают от этого. А есть Оля плохая, Оля темная твоя сторона. Вот какая она? Ты ее вообще чувствуешь, она в тебе есть, ты ее осознаешь? Оля, ну вот Темная другая лошадка. сторона медали-то, она существует у тебя? Или ты пока с ней не знакома? Мне кажется, конечно, существует. И она, я думаю, что выходит иногда наружу, но об этом никто не знает. И мне кажется, с ней борюсь. Почему? Потому что, ну вот я просто вспоминаю слова мамы, как она говорила, что родственникам, когда я была в начальных классах, она ревела просто от того, что я неуправляема. То есть я была другой тогда, абсолютно другой, была неуправляемым ребенком, не хотела учиться, то есть вообще делала все, что хочу, не расчесывала свои волосы, то есть я могла вообще не расчесывать. То есть если сейчас я за ними хоть как-то там где-то ухаживаю, хотя я тоже не расчесываюсь вообще, вот, то тогда я вообще не хотела мыть волосы, не хотела их расчесывать, ненавидела, когда меня там их трогают, когда мне там какие-то правила. Вот, и мама говорила, что она плакала прям от какого-то отчаяния, что вот у нее такая дочь, и родственники ей говорили, что это вы виноваты с папой, что вы ее такую вырастили, что из нее выйдет не пойми кто вообще, кем она вырастет, неизвестно вообще, да, ну вот прям что-то было все плохо, вот, и не знаю, какой-то случился перелом, но я знаю какой, просто не хочу, наверное, об этом говорить, потому что тут потом будет не весело, а грустно очень. Вот. Все нормально, все эмоции важны в этой жизни, нормально. Если будет грустно, весело, ну, значит, так должно быть. Да, у меня умер папа. Блин, все, у меня эта тема, конечно, прям это. Вот. И осталась одна мама, и у меня появилась супер ответственность. То есть я не могу ее подвести, я не могу ее разочаровать, я не могу позволить, чтобы она плакала, чтобы она страдала, чтобы ей было стыдно за меня. И все. И вот это так сработало, что это вот, мне кажется, что сработало вот, ну, как бы в тот момент активно, и в будущем это вот просто как бы пошло лейтмотивом. То есть сейчас я не пытаюсь никому ничего доказать, тем более маме. Мама знает, да, какая я, она очень гордится мной, вот. Но я, ну, уже я не пытаюсь чего-то там доказать, да, просто вот живу, наполняю свою жизнь так, как мне хочется, и она всегда поддерживает, вот. И да, действительно, во мне, знаете, когда я поступаю не по совести, у меня начинаются панические атаки. То есть настолько для меня это, как сказать... Ну, у тебя внутренний, типа, есть какой-то внутренний, мерило, типа, ты по нему да, меряешься. да, то есть все, вот я не могу. Я понимаю, что и это даже, может быть, это не, как сказать... Это логично, это правильно так поступить, но вот у меня какие-то другие есть морали, и я не могу, да, где-то вот... Но это примеры надо приводить, да, чтобы я вот сейчас вот я, наверное, сразу примеры не приведу. Вот. Если еще брать какие-то такие моменты, да, то я очень, мне кажется, строгая мама. Вот. Да, то есть я очень требовательная, очень такая строгая мама, да, то есть мне кажется, что как раз-таки, ну вот как не грустно это, да, моя дочь знает меня во всех образах, и хороших, и нехороших, да, то есть почему-то, как говорят, да, что
самые близкие как бы видят, да, вот. Но я думаю, что вот как раз-таки от этого мне тоже грустно, я тоже над собой работаю. Психологи где-то записали. Да, такие. Позовем на прием. Да, там, диагнозы уже прописали. Да все нормально, Тебе это напишут: жизнь, как бы, Ольга, ну. приходите к нам на консультацию, Да, все да. вылечим, Мы всё 3500 в час. Здесь реклама психолога вылезает. Я, может быть, даже меряю, как бы, ну, опять же, я понимаю, что это неправильно, но, наверное, я вспоминаю себя, какая была целеустремленная, сильная, и мне, как сказать, хочется, чтобы мой ребенок тоже, ну, как будто бы я вот перекладываю, да, что-то такое. Ну, мы это все делаем, да. Да, или вот я, например, всегда мечтала сесть на шпагат, но я этого не сделала почему-то. Теперь ты делаешь. Теперь дочь у меня с гимнастики, Слушай, ну хотя бы акробатики. круто, что ты это отслеживаешь, это же первый шаг, то есть потому что многие же не понимают этого. Ты как бы это понимаешь головой, то есть ты это осознаешь. Второй шаг — это, конечно, как-то корректировать, наверное, свои действия. Ну, на самом деле, надо, но не надо, это тоже, ну, вопрос. Ну да, у нас же нет какой-то книжки, где написано, как воспитывать да, детей. это жизнь просто и все. Да. Типа она такая разная, Да. что... Я вообще с ребенком очень часто чувство вины чувствую. Реально, я отслеживаю за собой, это очень часто происходит. Мне кажется, ну, у нас прям надо чистку мозгов сделать всем женщинам. Ну, это, мне мы кажется, современный все- такой бич, потому что я уверена, что наши мамы, да, ну, наверное, они примерно ровесницы, у них не было чувства вины этого. Они как бы были заняты больше, наверное, типа выживанием, вот этой вот, ну, организации просто бытовухи какой-то, да, Ну, и редко у какой женщины там вот на поколении нашей мамы, у них было время, знаете, там, а где у меня чувство вины, а что это может быть мой внутренний ребенок, Да, то есть, да, и да, знаешь, да, там да. вот про это все думать, да какой там, блин, Там не по было талончикам такого. что-то достать, приготовить еду детям, элементарно одеть, там кто-то за кем-то что-то донашивал, у них не было времени на эти все анализы глубокие, это мы сейчас такие вот, ну, я тоже в этом чувстве вины как бы купаюсь сверх до головы, так что как бы это нормально. Недавно анекдот читала в очереди в поликлинику, и что-то там, ну, у новых детей наших, да, что-то случилось, и мама там как-то заботится. И кто-то в очереди говорит: вот, а в наше время-то вообще такого не было, и вон нормально выросли. И девушка спрашивает: а покажите, где вы нормально выросли, покажите, где здесь нормальные люди. Ну да, нет, это, конечно, все с травмами. И всех А расскажи о результатах бизнеса, который у тебя сейчас. О результатах бизнеса. Значит, я в 4 года, ну, я сейчас буду рассказывать про парфюм, про парфюмерную сферу. Когда я работала в офисе, да, мне всегда чего-то хотелось, какой-то деятельности, какого-то развития такого внутреннего, чтобы я была в чем-то экспертом. Ну, это вот тогда как раз стали люди вот что-то щупать, искать. Мне не хотелось быть просто там мастером там, по какой-то бьюти-сфере, мне просто чем-то таким необычным. Я натолкнулась на компанию, в которой сейчас развиваюсь, и мне важно было то, какой продукт. И я влюбилась в продукт и поняла, что мне не стыдно будет его продавать, предлагать, рассказывать о нем, да. Также я себя видела как вот аромастилист, в принципе, да, и я начала развиваться сразу. То есть у меня многие девчонки в команде, они говорят: ой, мы так сейчас понемножку, потихонечку, по друзьям, а я сразу вышла в соцсеть. Я сразу написала пост, я никого не спрашивала, я не проводила какие-то там опросы у подруг, потому что не всегда твой близкий круг откликается, да, на твои какие-то твою деятельность, поддерживает. Вот. И я просто написала пост, сказала, что чем я могу быть вам полезна, и так люди узнали о том, что я занимаюсь парфюмерией. Но 3 года я просто занималась продажами. То есть это был такой доп. Доход к основному офисному заработку невысокому. Это был такой просто хобби такое. Вот. И только последний год, то есть вот в августе прошлого года меня перещелкнуло, да, то есть я вижу результаты моих коллег из других городов и понимаю, что, блин, я тоже так могу. Почему они могут, а я не могу? Я могу. Мне ничего не останавливает. У меня есть все, грубо говоря, карты в руках. Просто нужно делать по-другому. Не так, как я делала раньше. Вот. И я начала развиваться.
я начала активно предлагать людям также заниматься нашей парфюмерной сфере, собирала большую команду и за полгода закрыла лидерскую квалификацию. Вот, то есть это был такой прям, скачок. То есть он произошел тогда, когда я реально этого захотела. То есть, когда... Знаете, сейчас вообще диссонанс такой. Я спросила, как дела в бизнесе, а вообще, то есть у меня нестыковка в голове. Для меня бизнес все-таки, наверное, это когда ты сам что-то создаешь, придумываешь, и вот это как бы твой проект, который ты развиваешь, масштабируешь. А тут получается, как бы и вроде это не найм, да, потому что люди, они сами выстраивают вокруг себя ту работу, которую они хотят, и сами ищут клиентов, да, получается, продают команду, все сами делают. То есть компания предоставляет продукцию, да, но эта продукция всегда основная в бизнесе. И вот ты себя кем вообще считаешь? Я сейчас себя ощущаю больше сетевым предпринимателем. То есть человеком, который дает возможности. То есть я когда-то эту возможность увидела, взяла, и сейчас я могу сказать, что живу той жизнью, которую я хочу. Уволилась с работы, занимаюсь какими-то другими, да, проектами, больше времени провожу с ребенком, то есть спокойно могу передвигаться. То есть это свобода как раз-таки мне дана через эту сферу. И эта работа, она мне дала надежду на то, что все мои мечты, они исполнятся, превратятся в цели, я их достигну. То есть я раньше даже не мечтала о чем-то. Просто, знаете, как ой, да, мечтаю там то. А по факту это просто вещи, которые люди никогда не достигают. То есть они работают, ходят каждый день на работу за 25-30, по-разному, да, там. И, конечно, куда там не отложить, не развиться, и времени нет. То есть я сама была на этом же месте и понимаю, что я тогда бы не смогла бы какие-то там, не знаю, путешествия себе позволить, да, там какие-то обучения, какие-то там проекты, еще что-то. Поэтому я даю возможность людям заработать, развиваться. То есть кто-то сюда приходит не для заработка, а ради того, чтобы иметь какое-то любимое дело, хобби, видят единомышленников, с которыми можно общаться. У меня очень много подруг, которые пришли ко мне в команду, но сейчас это подруги, которые поддерживают, которыми мы там вместе плачем, вместе смеемся. То есть это единомышленники, которые потом становятся чем-то большим, да, то есть кто-то не может найти это в своей жизни, да, и когда приходят, допустим, к нам, да. Эффект такой сообщества, да? У вас там как бы тусовка своя, вы там вроде духи продаете, но вы тусуетесь с женским каким-то коллективом, да, все вместе. Да. А тебе самой нравится продукт этот? То есть, ты в него влюблена, в этот продукт, да? Да, как бы? Мне очень нравится. То есть все мое окружение пользуется этими духами. Все. Просто знаешь, когда общаешься с сетевыми предпринимателями, да, есть такое ощущение, что они как будто в секте состоят. Да, может быть, ты, так как состоишь уже в этой команде, тебе сложно оценить, в секте, как я не знаю, как сказать, да. Секта, на самом деле, не с плохой точки зрения, а что вы как будто бы настолько объединены какой-то этой корпоративной культурой, да, там, законами своими, что вы как будто сектанты становитесь. И вы как бы оцениваете этот продукт, вы там в него влюблены все, да, его все обожаете. А были ли негативные отзывы? То есть у людей, например, кто пробовал продукт, но им не понравился он? На самом деле были, но это есть во всех сферах, какой бы это ни был продукт, да, всегда есть положительные и отрицательные отзывы. И на самом деле по поводу парфюма отзывы очень субъективные. То есть если, например, ты заказала где-то белье нижнее, да, и ты оценила его и сказала, мне не понравилось, да, то есть там, например, качество, тут порвалось после стирки, еще что-то, да, то есть здесь очевидно, да, получить негативный отзыв. А у нас в духах это очень субъективно,
потому что кто-то ориентируется на какие-то другие духи, да, кто-то ориентируется на стойкость, думая, например, что это вот часто такой есть миф, что если духи стойкие, суперстойкие, там 48 часов, значит они супер крутые. На самом деле это не факт. На самом деле это могут быть очень опасные духи, знаете, вот как в еде, в йогурт, например, добавляют много различных канцерогенов для того, чтобы увеличить срок годности, да, вот, то есть с маленьким сроком годности там творог или йогурт будет полезнее. Ну, понятно, да. натуралочка. То же самое и здесь, да. А вас вот это вот сравнению вас обучали вот этому, вот такому вот, например, типа вот если клиент, вот сейчас то, что ты рассказала, это на обучении у вас происходит? Нет, такое? нет, меня этому Или никто не обучал, но я просто провожу аналогии, то есть, чтобы... Когда мы говорим на каких-то своих там, терминах, когда мы говорим о каких-то на своих терминах, люди потом не всегда понимают, а вот когда вот просто на таких обычных живых примерах люди потом начинают думать вот про стойкость, да, то есть люди, которые создают какие-то копии, подделки, они ведь тоже не дураки, они на этом делают огромные деньги, это тоже бизнес. И, соответственно, что они делают? Они поняли, что людям важна что? Стойкость. Им не нужны духи нестойкие, и они нашли способ свои подделки, некачественные духи сделать стойкими. Они начали добавлять туда фталаты. Это тяжелые металлы, которые при вдыхании оседают на внутренних органах, вызывают аллергические реакции, вызывают раковые заболевания. Люди этого не знают. Я вот 4 года об этом людям говорю, и мне кажется, уже... Благодаря этому люди начинают как-то, да, узнавать об этом и понимать это. На самом деле это очень опасно. Люди многие покупают какие-то не на проверенных сайтах духи и не понимают, они оценивают стойкость, они не понимают, что это 100% подделка, там вредные вещества, потом дети дышат этим, у них возникают какие-то аллергии, люди не понимают, откуда эти аллергии взялись. Поэтому это очень важно, стойкость – это не показатель. Мы сегодня разговаривали с Вероникой перед съемками, я говорю: Вероника, если честно, меня вообще тошнит от духов. Просто очень редко, когда нравится запах духов. Типа, особенно, знаете, не знаю, в последнее время прям это сильно бросается в нос. Когда ты заходишь на какое-то мероприятие или там в машину, и ты прям чувствуешь очень стойкий запах. Особенно у таксистов, когда они вот это вот этими спортивными запахами так, знаешь, вернутся. И, мне, например, приятнее ощущать запах человека. Он у нас у каждого разный. И мне, например, я вообще сейчас... Просто это к тому, что мы сегодня обсуждали, как мы воняем потом. Кстати, я тоже не подышалась. Мы такие сразу: я воняю потом, да я сильнее воняю. Просто такие стоим, она такая: сейчас придет Оля, все перекроет. Нет, я действительно не подушилась, поэтому, видимо, вам нравится тоже мой натуральный. А вы знаете то, что вообще мужчина и женщина, они как могут понимать, подходят ли они друг к другу? Если запах пота их не отталкивает друг от друга. Нет, ты если мужику своему вот так поднимаешь подмышку, нюхаешь, обожаю этот запах, значит, это нормально, мужик у тебя. Да. И причем не то, что даже не раздражает, не то, что нейтралитет, а нравится. Я чувствую запах пота, например, я там, друг у меня есть сердечный, я подхожу к нему и говорю: понюхай, пожалуйста, чем пахнет. Никита? Запах? Да, запах пота. Кому еще так можно подходить с таким вопросом? Да. Давай понюхаем твои. Давай. Подмышки. Не сегодня. Подайте мне папочку нашу. Пожалуйста. Вот эти чуть не понюхаем. Можно и Аромастилист, то есть ты под человека подбираешь. Я сейчас делаю вид, что как будто я с тобой не встречалась, ты мне не подбирала духи, да? Какие ты ароматы любишь? Я? Да. В целом, просто вот свежие. Давай покажи вот 3, вот как ты, давай так. Вот ты же стилист. Поймем твои экстрасенсорные вообще навыки, насколько они у тебя открыты. В общем, я хотела рассказать такую интересную ситуацию по поводу подбора аромата. Мне, в принципе, как вот мы обучаем, да, мы не можем
как бы залезть в голову и сказать, так, вот этот аромат вот так надо воспринимать, вот это вот так. Поэтому я и говорила, да, что отрицательные отзывы — это очень субъективные отзывы на парфюм. Значит, что у меня происходит? Я подбираю ароматы, то есть я начала работать, я начинаю подбирать ароматы интуитивно, да, вот как вот на опыте, и понимаю, что все ароматы в моей голове делятся на 2 типа. Я нигде это не прочитала, нигде я об этом не знала, просто интуитивно. Острые и круглые. То есть мне тоже девчонки говорили, что, может быть, это ты по флакончику понимаешь? Я говорю, нет, по флакончику я не понимаю. Это у меня в голове просто вот я композицию духов так подразделяю. И у каждого есть, получается, человека, могут нравиться, например, круглые, острые. То есть я тебе круглые предлагать не буду. То есть все ароматы вот эти я делю на эти 2 категории. Почему не будешь? Ну, потому что, скорее всего, если ты любишь острые, то круглые тебе не понравятся. Круглые это сладкие? Круглые, как ты нет, поняла, они что я могут люблю быть... острые? Но вот мне надо сначала протестировать, а потом я уже буду подбирать. То есть я тебе дам круглый, острый, и ты мне скажешь, Дальше нравится. уже- И я потом уже отметаю часть ароматов. Круглые могут быть свежие, острые, легкие, там, приторные. И острые могут быть сладкие, легкие, точно такие же. Серьезно? Просто они вот у меня как бы вот в таком... Вот, я тебе предложу сначала вот такой аромат. Этот аромат, ну, вот он такой какой-то нестандартный. Духи делятся на нотки, да, то есть в составе есть верхние нотки. Сейчас звучат как раз-таки верхние ноты. Они через 5-7 минут раскроются и будут раскрываться ноты сердца, потом базовые ноты. То есть такой аромат очень ровный, спокойный. Слушай, а я делю ароматы, знаешь, как я поняла, на синтетические и натуральные. То есть вот есть как будто запахи, которые какие-то синтетически выведены, они какие-то не настоящие как будто бы. А есть для меня вот натуральные такие, знаешь, это вот которые я знаю, там сандал, роза, то есть то, что к натуральным относится материалам какие-то. Не знаю, мне так говорят. Да, просто есть люди, которые, клиенты, вот у меня тоже часто сталкиваюсь, они приходят и говорят, я люблю там, не знаю, с ромашкой или там с лавандой. А им даешь с лавандой, и они говорят, ой, нет. Потому что там не только лаванда, там помимо лаванды еще очень много компонентов, которые... так, ну вот от этого... Как тебе вот этот аромат? Понюхай Тебе еще нужно раз. посмотреть, как он раскроется. Ну, интересный. Это чаще уже всего... хорошо, потому что Света могла сказать что-то гораздо более жесткое. А мне кажется, она Это уже почти сдерживалась. победа. Нет, Света Нет? не сдерживается. Я хотела, Света, что за тебя говорю? Нет, Света не сдерживается. Вот такой держи. Такая под столом, да? Так. Тут у меня с деревней почему-то ассоциируется. Вот для меня это синтетический. Такой, да, как будто. С деревни? Но не деревню, именно поля. Ну, огороды. понятно, тусовка деревенская, да? Да. Подходит тебе вот. О, я вообще деревенская женщина. Я покажу. Я признала ее в себе на 100%. Я покажу просто еще пару ароматов. Вот Такие вон, Светин у меня- аромат стоит вон перед вами, подвижите. Это, кстати, удмуртский самогон. Ой, сейчас как. Мы ездили на съемки на Эктонику, и там еще был праздник народный, забыла. И вот там, представляете, всем гостям дарят вот такие подарки. Не всем уважаемым гостям дарят подарки. Вот здесь еще сушки были. И вот мне кажется, что вот это то, чего мне не хватает. Тот парфюм, который ты будешь дегустировать, да? Да. И пошла, короче. Да. На пальце, да, и как Да. ты показала. Кстати, прикольно для маркетинга. Такие, да, сумасшедших баб чисто. Дай понять. Мне косметикой пахнет. Подожди-ка. Советской косметикой. Да, такой какой-то театральный запах. Нет? Да. Советский Из театр. гримерки. Да, из гримерки, точно. Ну, прикольно, кстати, мне нравится этот. А что это за запах? Это какой? Это в стилистике черри. А, в стилистике. Мне кажется, Оля больше не придет к нам. Она просто думала, она такая, это стилистика черри, Мозамбик. Welcome to Russia, welcome to Peru. И мы такие, ну какая светская кажется, деревня, ну вот это вот сельская дискотека. Блин, что Вот вам это такое ассоциации, сельское показать, а? Понимаешь, ассоциации это как вещь неуправляемая. Это, наверное, последний аромат, который я дам, чтобы больше я
Не расстраивалась? Слыша. Ты же сама скажешь, запах Ваши это субъективно. На самом деле, вот знаете, если бы я за 4 года назад завела бы тетрадочку и записывала туда ассоциации клиентов, Да. это было просто, это был бы не знаю, бестселлер. блог Парфюмер вообще. 2 просто. Да. Это такое было. Вот я Ты сейчас можешь ваши видео снимать? Кстати, а ты смотрела фильм «Парфюмер»? Просто ставишь смотрела. штатив, телефон, и кто что говорит, тебе записывает. Знаешь, проблема в том, что не все клиенты любят, чтобы их снимали. Вот. Я не знаю, проблема это или не проблема, но это факт. Поэтому зачастую просто... Но как зритель твоих сторис, я могу сказать, что это для меня, кстати, мужской. Для меня тоже мужской. Ну, прикольно. Мне он пахнет Ёлка. алкоголем. Я перестала Джин пить тоником. же алкоголь, поэтому я Джином. принюхалась, хотя бы принюхаться. Джин-тоником пахнет. Джин-тоником, да. Ну, такой мужской еловый запах, кстати. И такой дорогим одеколоном. Угу. Да. Сейчас еще один покажем. Мне Дорогой очень мужик. интересно, как вы на него отреагируете. Я даже знаю, как, но я просто хочу услышать это от вас. Так. Этот беленький, можно мне подвинуть чуть-чуть? Как мы на него... Она знает, как мы на него отреагируем, но она хочет услышать это от нас, понимаешь? Конструкции. Я не договорила по поводу вот этого вот острое и круглое. И потом, спустя очень много лет, это, наверное, вот год назад, то есть я вот 3 года проработала, и случайно натыкаюсь на статью. И там, что-то про парфюмерию, мне интересно, я начинаю читать, и там написано о том, что есть такой уникальный феномен, называется синестетика, когда человек ощущает аромат в виде геометрической фигуры. И я, когда увидела, я просто думаю, вы что, прикалываетесь? Серьезно? То есть я говорю, у меня никаких вот не было учебников, там, да, где я это себе внедрю, решу, буду работать именно по этой методике. Нет, это было просто, я просто поняла, что, вот этому человеку я даю такой аромат, а вот такой он не любит, да, и я их подразделила. Прикольно. А мне кажется, еще ароматы очень могут трансформации создавать. Конечно. То есть чувствуя, типа, вот сейчас тебе, например, для жизни важен вот этот аромат. Принюхайся. Тот, кто, например, там в каменных джунглях засел, да, и много в городе проживает, не выезжает, там, не знаю, таежный запах, например, тебе нужен. Там. И вот кому что нужно в жизни сейчас, в какой момент подкачать. Да, есть и ароматерапии целые, то есть, потому что запах, он еще может нас возвращать куда-то. То есть, знаешь, вот это, когда у тебя есть старые флаконы духов, ты их можешь понюхать. Якорь, аромат как и якорь. ты куда-то возвращаешься в те далекие места. У меня есть такой запах с школьных времен, духи, который я флакон могу понюхать, я вспоминаю там какие-то школьных друзей, любовь школьных учителей и так далее. Вот прям вспоминаю, как будто я там оказываюсь. То есть запах, он вообще... Да, на самом деле это магический. называется якорь. Сейчас тоже популярно, когда девушки, например, едут в отпуск и покупают новый аромат, открывают для того, чтобы вот этот вот отпуск какой-то или событие, неважно, поездка какая-то, они якорят этим ароматом. О, это круто. Да, то есть потом, спустя много лет, они ощущают этот аромат и как раз-таки попадают вот в те события, заякоренные, так скажем. Вот. Это действительно так. Я бы хотела нет такого, конечно, аромата, но мне как-то в садике я как-то проходила, в каком-то даже не в садике моей дочери, а просто вот в каком-то другом, я даже не знаю, что я там делала, почувствовала запах нашего садика, и мне прям не хотелось уходить. Я хотелось просто сидеть и ощущать это, потому что мы очень мало помним с того времени. Очень мало, какие-то ляпы такие, каких-то событий, и все. Мамины духи. Мамины всего духи. запоминаются тоже. Да, но вот я помню, шалунья она называлась. Шалунья, да. Папа всегда покупал маме на 8 марта. Каждый год мы шли за цветами и покупали маме эту шалунью. Господи, как просто. Вообще, не надо думать. Вообще просто. Но сейчас этот аромат я нигде не встречаю, и я даже плохо помню, как вот... Конечно, если я его услышу, я вспомню, и, конечно, там все нахлынет. Услышишь, вспомнишь, да. Она сказала, что она знает, что мы скажем. Давай сюда. Я сама не знаю, что я скажу, кстати. Я тоже не знаю.
Блин, надо было... Давай я еще раз тихонечко брызну, Ну-ка, потому что мы пока болтали, он уже раскрылся. А скажи, что ты думаешь, что мы скажем? Сейчас вы послушайте еще раз. Завернула просто. Вот это. Я вообще люблю черные. А, да? Да и по цвету, то есть, решаешь, да? Но вот для Светы, по моему ощущению, нужен какой-то очень яркий, но легкий аромат. Вот, кстати, вот типа такого, да, чтобы он тебя не душил. Ты говоришь, что тебя может тошнить от аромата, но главное, чтобы он был не душный, да. То есть вот этот аромат, который я Да, дала. я не люблю душных. В целом, мне да, кажется, людей Свете тоже. нужен сладкий еще какой-то. Сладкий. Потому что она Мне ягодка. это нравится. Вот посмотри, ягодка, вот это да, послушай, да, вот да. это тоже сладкий, это тоже сладкий, но это Вот это круглый. мне не нравится. Это круглый, а это острый. Я это говорю, что острый она всё-таки. любительница острых остреньких. ощущений. А мне вот Острых и это, черных кстати, нравится. ощущений. Да, потому что у тебя другой вкус, ты больше любишь такие вот тяжеленькие унисекс ароматы, мне кажется. Да, да. А тебе вот это нравится? Ну, из того, что предложили, пока да. Да, а мне вот это больше всего. Мгм. Вот, И кстати, тебе тоже. подходит этот Да. аромат, А потому тебе что вот этот подходит? То он есть я бы тебя яркий, вот слышала да. с этим, и я бы не тошнила. А я бы вот этот, в принципе, с тобой, да. Ассоциируется. Такой, знаешь, ягодный, немножко сладкий, прям настоечка такая. не стандартный какой-то, да, вот как у нашей Да. женщины, Да, да. стандартный. Прикольно, но это реально талант вот такой подбирать Да. под людей, да? А давай черный понюхаем. Черный ты уже понюхала. А вот это? Вот, который тебе не понравился. Да. На самом деле у нас черный это коллекция такая, да. То есть у Блин, нас я есть- вообще думала, если честно, что у меня всегда парни были темноволосые или темнокожие. Там они все черный был на разных уровнях. Так. И я думала, что это у меня вкус такой. Мгм. Черный вкус. Ну, А я сейчас вот вообще там, мне понравился мальчик, парень, мужчина. белый мужчина, да? Белый. Где ты понравился белый мужчина? Он блондин, понимаете? Но уже не нравится. Ну вот Потому видишь, что как раз таки поэтому. да. Прикольно. Оль, ты же еще, вот, то есть духи, понятно, это направление, ты его транслируешь очень много, да, и как бы понятно. У тебя же еще направление татуировки, да? Тату-студия? Или ты просто как мастер тату, типа? Я мастер тату. Мы с девчонками арендуем помещение, Ага. да, работаем. А ты какое-то образование получал художественное, или это просто твой дар? Очередной. Твой дар. Очередной. Слушайте, на самом деле я всегда любила рисовать. То есть, когда, например, дети бегали, играли, я тоже бегала, играла, но бывало, что я брала тетрадки, альбомы и просто на улице, находясь, у нас был столик там, я рисовала. Вот, я очень люблю рисовать, но с татуировками я вообще, в принципе, никак не связана. Никогда была. То есть мне они никогда не нравились. В моем окружении очень у маленького количества людей есть татуировки, есть любители там татуировок. Такого нет. И мне муж просто предложил, сказал: ты не хочешь? Ну вот у меня сразу вопрос, а у тебя у самой татуировки есть? Нет. Нет. Понятно. Зато да, подругам уже... В общем, да, и я не училась, у меня не было художественного образования, хотя я вот училась в гимназии искусств на театральном отделении, а там было еще художественное. И я думаю, мне, наверное, было на художественное идти, а потом думаю, как же я без театрального-то? И, в общем, хоть разрывайся. Ты на театральном отделении училась? Да, Ничего в гимназии себе. искусств. Мы да. такого не знали. После 9 класса я Свете вот рассказывала на встрече, я маме пришла, сказала о том, что мне нужно 300 рублей, я поеду в Сыктывкар поступать в гимназию искусств. Вот, и, конечно, для мамы это был шок, я-то сама с деревни, и никто никогда не уезжал вот так вот, С какой ты учиться, деревни? с Объячева. Вот, и планировали... Село, да. Планировали идти в 10 класс, все, там до последнего меня спрашивали, я говорю,
конечно, 10-11 я с вами. Вот. А я была очень таким тоже активным учеником, таких в сельских школах очень ценят, да, то есть с хорошими оценками, активные в жизни школы, класса, спортивные, я очень активно спортом занималась, вот, и тут я просто уезжаю, беру 300 рублей на автобус и уезжаю поступать. Вот. Это было театральное отделение, и я, наверное, скажу, что это были самые лучшие годы в моей жизни. Да. Ну, то есть не в моей жизни, Круто. в целом, в школьной жизни, вот так, наверное. Вот. Очень яркие, очень много друзей, событий каких-то, первая любовь, все такое, короче, вот. И да, я не училась на художника, у меня нет образования, но я всегда любила это делать. Муж мне предложил заняться. Я сначала ему сказала: ты что, прикалываешься? Ты, говорю, видел меня? И я такая иду в шифоновом легком платье, это было лето, время пандемии, и я такая легкая, кудрявая, короче, иду, и у меня тут тату. Я говорю: ты что, прикалываешься? Ты что, совсем? Вот, ну, в общем, потом я пожила с этими мыслями, и поняла, что почему нет? Почему не попробовать? Не обязательно мне бить рукава, да, мужчинам таким качкам. Вот. И я выбрала вот это свое направление тонких линий. Да. Прикольно. А у тебя были когда-нибудь партаки, которые ты била кому-то? Ну, честно только. Да, были. Это было в начале моего пути. Партаки — это Ну, это татуировки, как бы- которые не получаются. Не получается навсегда. Но не получились как бы. Навсегда. Ну, а как татуировка? Ну, как бы, татуировка типа навсегда делается. Ну, исправить что-то. Ну, партак как бы А сложно. это и есть партак. Ну, вот То, что зайди в интернет, Знаете, забей знаете, партаки, у меня как это и ты было? увидишь, что это такое. Я, наверное, скажу так. Для меня это были партаки. Но для клиента это партаками не было. Вот так. То есть, на самом деле, я заметила, что очень часто клиенты, особенно вот в то время, они не видят ошибок. Ты что? Света решила посмотреть. Ну, вот типа такого. Нет, такого у меня не видно было. ли будет на Она же камере? тонкими линиями рисует. Такого у меня не было. Это уже зоны что-то просто. Да. Жесть. То есть у меня было, например, Да. что я... Ну, это реально партаки. Да. Ну, давайте на монтаже вам покажем, какие картинки здесь. Это Ну, трэш. это же не Оля. Ну, нет, не Олина, но вот я первый раз вообще вижу партаки. Просто. Да, нет, таких у меня не было. То есть клиенты думают, что все нормально, как бы я вижу, конечно, свои ошибки, но зачастую как бы все нормально. Но это было вот тогда, когда я только начинала. Сейчас я гарантирую свою работу, я без коррекций делаю, у меня хорошее заживление у работ, я вижу, встречаюсь на улице со своими клиентами, всегда смотрю, фотографирую, как они зажили. Сколько у тебя татуировка стоит? В зависимости от размера, от сложности, от техники. То есть это может быть маленькая татуировка, но в такой технике, да, какой-то сложной, с тенями, с переходами, что стоимость у точки, грубо говоря, да, и у какой-то интересной будет разная, конечно. Ты хочешь рассказать, сколько ты в месяц зарабатываешь сейчас? Сколько сейчас зарабатываю в месяц? Блин, уже прозвучал этот вопрос, стрёмно будет отвечать. На самом деле я сейчас... Не стрёмно, нормально. Ты можешь сказать: я не хочу. Либо, там, я не знаю. Либо отвали, Свет. Ну, блин, я даже не знаю. Я могу сказать так, что я работаю не на все 100%. То есть, если бы я работала на 100% в каждой моей деятельности, да, то 100% был бы уровень дохода выше. Фига, ты сейчас уравнение нам делаешь. Вот какое-то, это я так да. понимаю. То есть Я я издалека, зарабатываю да? X. Если бы я зарабатывала 100%, было бы столько-то. Вычислить. Да, то есть я сейчас зарабатываю столько, то есть недостаточно. Вот, то есть я хочу больше, в разы, и я знаю, что я могу больше, мне просто нужно... Просто мне нужно... Нет, мне просто нужно сказать, что так, Оля, все, вперед, давай. Ну вот это, кстати, если предпринимательские разборы были, наверное, то, мне кажется, какой-то очень мощный предприниматель сказал бы о том, что
если ты хочешь, ну, то есть важно понять, да, там, хочешь ты быть миллионершей, не хочешь быть миллионершей. Хочешь быть миллионершей, но нужно выбрать тогда, сфокусироваться на одном проекте, потому что Да. это расфокус, и ты просто, ну, типа, выбрать для себя любимое дело и его развивать. И, ну, тут вопрос, наверное, просто иногда, вот я, например, да, у меня там есть проект, но я еще много чего делаю, но это мое хобби, например, и я Так у тебя даю тоже отчет. куча проектов, Свет. Да. Но при этом там типа проекты, например, с медиа, а есть, например, я украшения делаю, но это мое хобби. А, ты еще украшения делаешь? Да. Ты их продаешь? В основном дарю. Но было мероприятие, на котором я продавала украшения. Ничего себе. Но мне было просто по кайфу, по фану это все сделать. То есть я не делаю каких-то упоров на это. Я знаю, что там, ну, пускай оно как-то развивается, но типа бизнес-проект у меня другой. И тот, который я люблю очень сильно. Я согласна. Я когда начала говорить о том, что у меня расфокус, но тем не менее я не могу отказаться от татуировок, потому что татуировки — это моя медитация. То есть, когда я начинаю бить, все, у меня просто мозг погружается. А зачем ты духами занимаешься тогда? Духи сейчас это мое основное, моя основная деятельность, моя работа. То есть когда-то это было моим хобби, сейчас это моя основная деятельность, которая приносит мне доход, которая дает мне свободу в выборе, действии и так далее. Поэтому тату это вот, наверное, можно сказать как хобби, которое приносит мне удовольствие и вот этот вот момент творчества. То есть мне вот именно это творчество нужно обязательно в жизни. Здесь я наставник, здесь я сетевой предприниматель, здесь я аромастилист. То есть я, по сути, ничего не создаю руками, да. Вот. А в тату закрывается вот эта моя потребность. Оля, ты работаешь с психологом? Нет, а нужно, да? Нет, просто у тебя так все разложено в голове. Мне просто разговора. нравится. Здесь закрывают эту потребность. Как будто Да. такое ощущение, что ты говоришь словами психолога прям, знаешь? Нет, я не работала с психологом. Нет, был Нет, просто это круто. опыт, конечно, был с очень хорошим психологом в рамках вот проекта, который Света всегда вспоминает. Один раз вспомнила. Что для тебя богатство, Оль? Да. Для тебя? Что для меня богатство? Ну, это, наверное, свобода во всех ее проявлениях, потому что есть возможность, да, пойти, поехать, купить все, что ты хочешь. Ну, кроме здоровья, наверное. Даже любовь, мне кажется, что сейчас можно купить за деньги. Серьезно, твоя любовь продается? Нет, не моя. На моя нет. Нет, я вообще в общем говорю. Для меня богатство — это именно свобода, да, вот в выборе, свобода выбора. Ну, вот. 3 мечты, какие сейчас есть. 3 мечты. Самые яркие, вот от которых тебя прям прет вообще нахрен. Блин. Тут бы одну хотя 3 бы мечты. Угу. Я хочу посетить... Ну, блин, конкретно... Мне очень много мест, я очень много где Самое не была. вообще, вот первое, вот куда... Вот завтра тебе скажут: Оля, держи тебе билеты, вот ты можешь выбрать, куда ты хочешь. Вот первое, куда ты выберешь. Но тебе надо будет оставить нахер свой контроль, во-первых, да. Потом тебе надо делегировать обязанности, но ты можешь ехать куда хочешь. И оставить все дела на несколько дней. Вот какая страна, какой город? Ну, наверное, Каппадокия. Может, это Объятчево? Нет, это, наверное, Каппадокия. Все-таки Каппадокия ты выбираешь, да, между ними двумя? Да. Мы вот на эти выходные едем на Дон, Кадам, и меня это тоже стало заряжать очень сильно по ходу сплавы по Республике Коми. Звоните. Да, когда-нибудь тоже соберусь. Каппадокия, да. Вторая мечта, не связанная с путешествиями, еще что хочешь? Вторая мечта. Я хочу добиться определенного уровня в нашей компании. Какого? Ну, это вам ничего не даст. Золотой менеджер. Золотой менеджер, Да. да? А что, какие у него должны быть показатели? Там, получается, в моей команде должны быть тоже определенное количество людей с определенными квалификациями. Вот. Но это, конечно, будет отражаться на заработке, будет отражаться на бонусах, которые дает компания. Вот.
Ну, то есть такая цель, которая, опять же, да, финансовая. Мгм. Я вчера тоже на празднике говорила, тебе важно сейчас благодарить за это, как будто это уже у тебя есть. Это невысказанная эмоция, да, опять эти благодарности, нахрен, энергии. Чуть не оглох, громко. Ты все роняешь. У нас здесь кровь Так. потекла из ушей. Ну давай, про благодарность. Что ты там опять какую-то херню договоришь. Давай Да, уже. благодари за то, что это у тебя есть. Просыпаешься по утрам и говоришь, я благодарю за то, что я уже золотой менеджер. И из этого Ну, я состояния поняла. живешь и уже, ну, как тебе вообще в этом состоянии? Я все. Третья мечта. Ой, третья мечта. Я хочу свой дом. И, наверное, это не в Сыктывкаре. А где? Вообще мы планировали переезд в Калининград. Возможно, это там. Но вот пока где, не вижу. А вот, ну, просто дом уютный, большой, красивый дом. Так, как я хочу, чтобы было все там так, как мне хочется. Все. От интерьера до каких-то деталей. Круто. Ну что, девчонки, мне кажется, мы обсудили очень важные темы. Подмышки. Можно я еще покажу, да? Я вот принесла. Ну, Говорили, конечно. я не успела показать. Это к разговору о творчестве и о моих рисунках. Так, это не мои рисунки, это моей дочери. Ну вот. Я просто участвовала 3 года. Я на Новый год рисую открытки и занимаюсь благотворительностью. Я, кстати, на день рождения всегда пишу поздравления с Новым годом в твоей жизни. Вот. И Это и на день рождения. А это можно. ручная? Это ты прям рукой или это? это рукой. Копия. Это нет, вот посмотри, видишь, это все, это акварель, карандаш, что можно увидеть. Обалденно. Они у меня такие, видишь, тут заштопанные, а вот это те. Заштопанные почему? Дай-ка объясню. Потому что я ошиблась, Ой, например. можно я Ты куплю? написала с Новым Эти годом? нельзя купить, к сожалению, а вот эти открытки, они с браком, поэтому. Поэтому тебе вот эти можно. Вот, то есть Спасибо. я получаю. Оля? Нет, их тоже нельзя, они с браком. А что за брак? Ошибка? Ошибка, да. Ничего Я, страшного. получается, что я делала? Я рисовала их от руки, да, Да. вот это мои оригиналы, сдавала в типографию, чтобы мне их Это уже размножили. неинтересно, мне нужна такая. Нет, такой, к сожалению. Это Я эти- множила, Ой, это красиво. я множила и Здесь уже продавала. шарм теряется. И продавала, да. Ну, То есть как и магия все, оригинала, что ты хочешь. конечно. Очень красиво. Все вырученные средства шли на помощь детям. Я 3 года помогала. Это был ДРБ, детки-отказнички. Это был реабилитационный центр в Чове. И это был дом малютки. Вот, то есть каждый год, и на самом деле очень откликаются люди, всегда покупают, раскупают, берут на подарки. Вот, и не знаю, в этом году буду участвовать или нет. Ну, то есть я сама придумала эту акцию и сама все. А дочь у меня в прошлом году решила со мной поучаствовать, тоже нарисовала открытки в своей технике. Ей 7 лет вот на тот момент Прелесть. было. Да, и Мы обязательно зрителям тоже покажем. да, и она, ее деньги, вырученные с ее открыток, она помогала приюту «Друг». Мы закупили мясо, съездили, она там всех собачек, ну почти всех. Я сейчас там чувствую очень себя много. как на поле чудес. Я, короче, тоже Света, мы как поле чудес я пришла с подарками. Ничего себе. Я хочу пшикнуть на память. Пусть это будет добрая традиция на базаре приходить с чем-нибудь. Да. Так, тебе вот этот аромат понравился, я тебе брызну вот этот. Вау. Выбирай, какой тебе, А вот тот, который мне понравился. который. Вот этот, Ноир 02. Ага. Так, и вот так. Да. Остатки. О, благодарю тебя, Оля. То есть ты все остатки вот так размазываешь, у тебя пахнет. Что, да, пахнет всем, чем можно. Мужские духи вообще. Блин, еще хотела рассказать смешную историю Давай. про мужа.
как он мне душится. Показать? Да. Он, значит, берет. Вот так вот берет духи. Вот это мужские как раз духи. Смотрите, как ноги. Я просто искала повода встать. Он берет вот так вот душит. Я говорю, а это зачем? Он говорит, это для нахалок. Я говорю, здрасте. Я говорю, а кто тебя научил? Он говорит, знаете кто? Мама. Естественно. Так, и Мужики еще... сейчас все берут за заветку. Для нахалок. И главное, непонятно, приманить или отпугнуть. Понимаешь? Если мужчина пользуется ароматами Essence, значит только приманить. А это сейчас была такая прямо интеграция. такая. Если мужчина пользуется ароматами Essence. Прикольно. Так, держи, это тебе подарочек. Классно. Да, я иногда, муж у меня привык, что я прихожу иногда пахну мужчинами непонятными, потому что запахом мужчины, Мгм. потому что провожу аромадегустацию и для мужчин тоже, вот, поэтому... Ну, Он должен брызнуть, да? Он должен, надо чуть-чуть его разработать. У тебя Свет уже брызнул? Ну, я... Ладно, я так чувствую запах хорошо. По запаху мы что же хотели? Да. Оля, Я затестировать. О, господи, Да, мне брызнула. страшно вообще. Что вы там придумали? Вы вообще опасные женщины. Вообще. Нюхач. Сначала нам глаза завязать надо. Да. Это будет длиться недолго, Оль. Мы тебя опасаемся. Слушай, а платочек прозрачный, ну ладно. Пусть. Пусть. Ты глаза закрой А, нормально. и садись посередине. О, Господи, помилуй, да благословит меня. Благословляем. Отпускаем тебя. Закрывай глаза. Да, закрываю уже все. Ничего не видно. Господи, меня не вытошнит. Если что, дайте тазик. Куда? Куда, чтобы Ну вот тошнило? сюда на микрофон. Да, нормально? Мне не предъявят Звуки потом? подписчик хороший. Озвучка. Ага. Не видно? Нет, не видно. Я уже еще закрыла. Так, Светлана, с тобой. Это нам, да? Да. И будем... Так, небольшой тест вообще. Кроме всяких сладеньких, приятненьких запахов. Вы только скажите, когда нюхать, ну? Насколько ты чувствительна к ароматам, Вот это не смех. продающимся в вашей компании? Подождите, мне страшно. Подождите, вы мне только Да, предупреждаете, когда надо банка у нюхать. тебя под носом, можешь нюхать. Даже я нюхаю. Нет, я должна угадать, что это такое. Ну да, чем пахнет? Ну, чаем, наверное, нет? Либо сушеными грибами. Либо сушеный шиповник. Так, заближу. Хочешь попробовать? Это можно на вкус попробовать, эту штучку. Ну, короче, какая-то сушеная Открывай ягода. рот. Блин, я очень... Вы с И ума сошли? голову вот так. Муха. Можешь выплюнуть потом, когда поймешь вкус. Что это? Очень похоже на что? По форме на козьей какашки, но это не они, сразу тебе скажу. Это что, отруби? Было бы жестко, конечно, если бы я еще так... Это что? Блин. Ладно. Что это? Скажите хоть. Потом посмотришь, когда откроешь Фу, глаза. блин. То есть тебе не понравилось. Вот это тебе должно понравиться, наверное, больше. Я, кстати, там нормально, если я буду открывать, у меня там несколько У меня во рту нарядов. какая-то херня. Вы серьезно? Да. Я не умру? Не-не, это съедобное. Мне дочь со школы забирать. Вот это уже, может быть, не получится. Ваня, открой, пожалуйста. Оля, только не смотри. Я не смотрю. Блин, она даже уже, открывается. Просто жесть. Я даже... Да не надо. Закрывай дыхание. Что я упала в обморок и все закончится. Ты еще не поняла, что это, да? На самом деле очень сложно воспринимать, когда закрыты у тебя глаза. Когда работает только один. Блин, То есть ты не знаешь, что Ну это какая-то еда. Да.
Какая? Оля, ну если ты запаха этого не узнаешь, Блин, пока нет, не слушайте, смотри. мне очень сложно, действительно. У меня дома точно таких запахов нет. Не знаю, где. Вот этот запах Подождите. и Ольга. Сейчас поймем, насколько там все хорошо в эссенсе. Он очень четкий. Он не самый выветривай. сильный запах из всех, которые есть. Подсказки начались. Она пахнет землей. Это на деньги благословляем. Я еще понюхать. Ну, конечно, еще бы и ты их не нюхала. Их все хотят нюхать, Оля. А, господи, это деньги, да? Вот так вот. Еще будет что-то? Все, Всё? Олечка, И мне сейчас надо смотреть и... ты можешь О, посмотреть. господи, ну понятно, да, я же То есть ты говорю. поняла, что ты угадала деньги, да? Фу, блин, вот это я и ела. Вареную сосиску, хмель пивной. То есть ни о чем тебе не говорят, да? Нет. Это пивной хмель? Да. Серьезно? Не почувствовала, что не пьет совсем? Я не пью вообще просто в жизни. Вообще никогда не пила? Никогда. Вообще не пила Никогда алкоголь? даже не пробовала. Даже почему? шампанское, даже пиво ни разу, ни глоточка. А почему? Почему? Такие две А, алкоголички. это долгая история. Да не, на самом деле, вот просто так получилось, что я вот занималась спортом, а потом я вам говорила о том, что у меня с папой произошло, да, вот эта вот ответственность опять, вот. Потом я видела, как мои друзья, подруги пробовали, что с ними происходило. И это же пробовали-то не всякое, разное, не сейчас, типа там просека или как их там называют, да, то есть тогда пили всякое говно. И происходило потом еще большее говно после этого всего. И я вот просто смотрела и понимала, что, блин, вы прикалываетесь? Я вообще не хочу так. Они не понимают, что делают, они не понимают, куда они идут, что, как. Не, ну не про такие состояния, а просто там с подругой, например, выпить по бокалу шампанского. вот Такое ты нет, тоже не тогда, любишь, да? Нет, тогда такого не было. Тогда, то есть я росла, и вот у меня мои Ну, у меня в друзья... детстве тоже так было. Все Вот, бухали да. в блейзер, там, по полторашке на каждого брали. Да, ну вот, Это что ягуар, вот я помню, Да, у меня да. подруга в сумке разлила этот ягуар, она сказала, типа, Оль, давай мы тебе в сумку положим, и, типа, на дискотеке проведем, чтобы не заметили. Я говорю, ну давай, а у меня вылился там, я его не отстирать, я выбросила в сумку, потому что я вообще не... Такой запах ужасный. И я просто вот настолько для меня вот это все было диким, то есть для меня одна картинка была, для меня не было другой картинки, что можно вечером с подругами сидеть там и попивать. То есть тогда была такая картинка, и она настолько меня вот внутри, опять же, запечатлелась, что так получилось, что я занимаюсь спортом, да, туда-сюда, мне это не нужно. Потом выяснилось, что мне, оказывается, 20 лет. И я говорю, что я не пью, и не пила, и все такие, серьезно? То есть там в 17 это еще никого не удивляло, а в 20 они такие, серьезно? А сейчас Ни тебе сколько разу. лет? Мне сейчас 32 года. 32. И ты вообще ничего не пила никогда? Уникум. Вообще, я первый раз вижу такого человека. Да, и вот, Первый, понимаешь, может быть, и последний даже. и чем дальше люди все больше и больше, то есть, типа, как, в смысле, ну, что, не знаю, ну, то есть, мне, в принципе, ну, не хочется, то есть для меня нет какой-то потребности, что это нужно сделать. Вот, все мои подруги умеют отдыхать, и я вместе с ними, и как бы не скажешь, что мне там скучно, то есть... Ну ты веселушка, тебе как бы без алкоголя клево. Да, да. К тебе, Оля, можно прийти в команду. Ссылку мы на Олю оставим в описании к видео, в посте. В общем, к Оле можно обращаться за ароматами, за тату. Прийти к Оле в команду с Олей довольно прикольно. Было в какой-то момент напряженно, когда Оля очень много раз звонила и спрашивала, что ей одеть. В итоге это женщина, которая так собиралась, пришла просто самая дикая, самая яркая. Да, но... И сказала, что Да. мы очень скромно одеты. Понятно? А вы представляете, что было бы, если бы мне все сказали бы заранее?
Я бы подготовила. А что мы тебе А сказали? что мы Надень сказали? сеточку. Нет, вы сказали, что будет стиль 90-х и что-то, что вы будете. А ты бы сюда в любом, на самом деле, бы вписалась. Да, у нас Она мне нету говорила такого. халата вообще одеть. Я Да? представляю себе халат. Нет, Хотя- подожди, Олечка, дорогая, ты у меня спрашиваешь. Мне вообще, говорит, знаешь, что все сказали? В халате прийти. Я говорю, приходи в халате. Она говорит, ну нет. Я говорю, да. Она говорит, давай я вот это одену. Я говорю, одевай. Она говорит, ну нет, ну это же совсем прям. Я говорю, ну хочешь, можешь в розовом кролике халат купить. Я говорю, в этом халате приходи. Она говорит, ну нет, это слишком как-то будет. Я говорю, нормально. Понимаешь, вот И когда вот- она говорит, вот если она так скажет, Оль, да, вот. А когда она вот так вот серьезно говорит, ты воспринимаешь это несерьезно уже, понимаешь? Ну, просто, типа, Оля, у меня чуть-чуть другая жизнь. У меня очень много проектов. У меня постоянно идут съемки, мероприятия, сплавы, походы. Ну, типа, я не то, что... У меня вот маникюр, это вот просто, если я постригла ногти. Этого достаточно уже. И Оля просто, она 2 дня мне звонила и спрашивала, Света, что мне одеть? Ну, в какой-то момент, я вчера так обрадовалась, что у меня телефон садится, и Оля мне в этот момент звонит. И я говорю, Олечка, к сожалению, у меня садится телефон. Буквально 2%, 5 секунд, и он Она же выключится. сказала в самом начале, что Она у неё на дне должен быть рождения А, Б, меня С, вчера Д, ловила. да, В это туалете, она такая, Не, «О». я тебя не ловила, ты случайно так показала. Она привлекла Я меня случайно в ждала туалет. тебя в Да. туалете. Она причем реально ждала. Я вышла, она просто стоит. Она говорит, вот мы и встретились. Что насчет завтра? Я веду праздник, Оля. И она, что мне одеть? Конечно, я ей скажу все, что угодно уже. Она мне предлагает варианты. Я сказала, да. Она сказала бы, не знаю, я приду в купальник. Я бы сказала, отличный вариант, было бы круто. лучший. Был, кстати, вариант, у меня было 3 купальника на выбор. Ничего себе. Да, Ну, это я было бы решила. тоже прикольно. Приходи в следующий раз в Ну, купальнике. тебе Оля. понравилось все, что проходило? Да, мне Честно понравилось. только. Мне понравилось. Вот только вчера, говорю, было стрессово. Мне нужно вот действительно была тематика. Просто тематика. И вот тебе потом вчера написала, и ты мне сказала, да, вот мы будем так одеты, мне потому что хочется, я могу подыграть, мне как бы комфортно. Вот. А когда что-то размыто, непонятно, для меня это немножко стрессово. Мгм. Да? То есть Вот- вчера я действительно Да. как бы это ощутила. Вот. Играй свою игру, милая моя. Вот, не подыгрывай под кого-то, ты можешь быть суперзвездой, супер королевой вообще ежедневно, ежечасно играть свою игру такую, какую тебе хочется. Поэтому в следующем подкасте «Базар» мы тебя ждем Я уже буду знать, что надо, в каком надо быть, так что в нормально. любом вообще, в каком захочется. Сегодня Таня, скоро мы будем разговаривать с Таней, она изначально в сером платье планировала, но потом написала, я передумала с утра, и я приду вообще не в сером. И это прекрасно, передумывать, одеваться так, как ты хочешь, не подстраиваться под нормы моды, под нормы общества, слышать то, что говорит твоя душа, и делать так, как хочешь ты. Теперь нечего тебе даже добавить, да? Не, это просто был спич из школы нумерологии опять, что ли? Делай то, что велит твоя душа. Нет, я, в принципе, понимаю Олю. Иногда хочется все равно, чтобы тебе дали какой-то вектор. Да. Особенно, когда Разве ты гость, это не вектор, для когда неё, тебе говорят, понимаешь, можешь выглядеть ну, так, как ты Светик, хочешь? понимаешь, это то же самое, что ты придешь вот к ней духи выбирать, она скажет, открывай любую упаковку, делай, что ты хочешь. Да, Хочешь, да. разливай на Да. себя, хочешь, выпей эти духи, хочешь, уходи. То есть, и, ну, Мне она в кажется, этом специалист. Оля так не скажет. Нет, она так не скажет, да, но я к тому, что... Она когда еще ты не приходишь- расслаблена, она все контролирует, она еще так не скажет. анализировать. Неужели это войдет потом в выпуск? Вот. Ну, то есть, не всем комфортно приходить в абсолютно новые условия без всяких рамок. Я, наверное, про это, да? Ну, мне больше просто Света сказала, нужно одеться так, чтобы тебе было максимально некомфортно. То есть это какая-то такая, ну, терапия, типа, да? Вот. И на самом деле я одета нетипично для себя, но мне тебе дико идёт. комфортно. А, ну, круто. Да. То есть я чувствую себя, вот, да. А то, какие варианты у меня были,
в них я, наоборот, чувствовала бы себя некомфортно, потому что я вписываюсь, да, как будто бы Да, вот так под очень не формат. вписываешься, мы с тобой вообще как эти, с одной Да, какой-то команды, да? то есть Я как учительница сижу перед ними, учу детей жизни, подростков. По поводу некомфорта, это я просто говорила о том, что вот если человек переживает боль в жизни, там важно пойти, например, на гвоздитерапию, да, ты идешь в физическую боль, и психологическая выходит. И здесь просто Оля много раз говорила, что ей некомфортно. Я говорю, одевайся некомфортно. В какой-то момент, я вчера уже на дне рождения говорю, одевайся некомфортно. Она говорит, зачем? Я говорю, ну ты пойдешь в свою зону некомфорта, и тебе важно будет научиться там быть в комфорте, новый какой-то комфорт для себя улавливать. Ну, как бы пойди в это тогда. Она говорит, ой, нет. Я говорю, ну не иди. Я уже так, а что хочешь? Понятно. Но это я тебя благодарю, Оля, за этот опыт, и на самом деле ты подсветила нам огромную такую проблему для многих женщин, то, что девочки переживают перед съемками, то, что они переживают, как они будут выглядеть и что одеть, например. То, что перед камерой совершенно по-другому, как будто бы вот чувствуешь, да, себя, и что первые съемки это может быть очень страшно. И я благодарю за то, что ты была такой честной, открытой и Назойливой. делилась своими эмоциями. Но меня вообще все прикольнуло, мне было в кайфе, я вообще угорала над всем, что происходит, меня веселило. Я вчера после дня рождения еду, там Лёня в машине, я на тамбурине играю и вот разговариваю. Оля, у меня 3 секунды, все, я уже с тобой поговорила, поэтому мне тебе уже нечего сказать. Ну все, отлично. Оля вчера говорила Веронике в 12 часов ночи, я не приду. Ну не я не приду, а я уже сомневаюсь. Но не суть. Испорченный телефон. Да, круто. Ну, мне прям было комфортно общаться, клево. Оль, ты действительно такая супер какая-то позитивная, супер положительная. На самом деле было бы интересно все-таки видеть тебя и грустной иногда, когда ты, знаешь, такой, и спокойный, и какой-то другой. И клево, когда, ты можешь разной быть. Мне кажется, тебе было бы тоже круто пойти в какую-то такую Олю другую, найти там, где она у тебя там есть, вообще, и попробовать ее тоже даже показать. Потому что я тебя больше, наверное, через социальные сети воспринимаю, так как я просто смотрю твой сторис, как бы, и мы с тобой особо в жизни не видимся. Но там ты такая очень как бы веселая, я понимаю, что это, наверное, хорошо притягивает аудиторию к тебе, там, продает, может быть, да, иногда твою продукцию, но круто и показывать, мне кажется, себя. Я это и для себя как бы тоже, знаешь, немного сейчас понимаю, что иногда не хочется играть во все это, иногда хочется просто, сказать, что, мне грустно, мне скучно, и вообще у меня не получилось ни хера, что я хотела. И там были планы, вот не сбылось. То есть, может быть, клево будет, если ты такая будешь. На самом деле, я сама по себе просто вот такая энергичная, позитивная. И иногда, знаете, бывают такие моменты, когда я прихожу какое-то на мероприятие, и я очень там строго одета, очень так внушительно, и думаю, так, я сейчас буду себя вести вот так. Очень сдержанно, очень не эмоционально, буду как бы наблюдателем, но по факту то мое, что есть, на самом деле, оно все равно. И вот это всегда ха-ха-ха. Просто это ты маску одеваешь, и ты хочешь проживать маску, я проживать не могу, себя это другое. Получается, я все равно не могу быть какой-то другой. По поводу того, что грустно, не грустно, конечно, это бывает. И, в принципе, мои подписчики, кто за мной следят в соцсетях, они и это видят, да, и видят какие-то боли, и какие-то тревоги, и слезы даже. То есть, просто нет Оли, у которой драма какая-то, да, супер драма, потому что, наверное, в принципе, либо я отношусь к этому с другой стороны, либо просто в жизни нет супер какой-то такой драмы, что не драма Квин, короче, да? Да. А что корону-то? Насчет Квин. Давай попрощаемся по-королевски. С подданными. Блин, мне кажется, она не под образ мне. Тебе вот подойдет? Тебе тоже не подойдет сегодня. У тебя очки там, у тебя там же твоя корона.
Вот так хорошо? Да, кстати, да, хорошо. Ну, напиши на кокошниках хоже. Сразу идет. Спасибо, Вероника. Классно. Твои комплименты всегда в самое сердечко. Надо сходить на какой-нибудь конкурс и выиграть корону. Да, да. А это корона у тебя откуда? От чего? Да, вот это как раз-таки я участвовала в проекте, в котором заняла первое место, и когда вынесли, ну я, конечно, в шоке была, что я заняла какую-то там, ну, вышла в финал, и когда вынесли корону, я просто разрыдалась, потому что корона это как, вот все маленькие девочки, все девочки хотят корону, вот, а я, сколько мне было, ну это было в 2020 году, это 3 года назад, 29 лет мне, я получала свою корону. У тебя карнавале 29. Конкурс «Создай себя», конкурс преображения, и вот Оля выиграла. Пример? Как он? Ну, хорошо сидит на меня, не жмет. Хорошо, да. Да, да. Идет. Круто. Ну, тебе вообще прикольно и так ежедневно ходить. Да? Мне кажется, если бы я выиграю корону, я ее, месяца 3 не буду снимать вообще. Я в душе с ней буду мыться. Ну, слушай, да, можно. Чуть-чуть, кстати, поджимает. Благодарим тебя, Оля, ты смельчак. Ты была в первом пилотном выпуске видео-подкаста «Базар». Ты большая молодец. Мы тебя поздравляем. Спасибо. Ты крута. Спасибо, Олечка. Благодарим. Благодарим вас, зрители, за то, что вы смотрите, за то, что вы поддерживаете. Благодарим предпринимателей, которые отправляют заявку. Мы, правда, на каждую заявку с Вероникой, как дети, радуемся и говорим: вау, круто! У нас приходят заявки с Москвы, и люди хотят этот проект, они записываются и говорят: мы вообще записались, мы думали, вы в Москве это проводите, а потом смотрим, вы вообще, где-то в регионе, а уровень, вообще московский. И так, все, это самореклама началась. Уровень московский. Уровень московский. И там у нас Вот здесь вот. картонки снимаем видео. А у нас не пишет камера? что ли? С ним? А? Память закончилась. А у нас еще память закончилась. Вот такие у нас Ну ладно, московские финал уровни. всем. Значит, все, всем пока-пока. Финалимся, да? тогда? Да. Благодарим вас, зрители, за то, что вы смотрите, ставите лайки. Мы вообще очень сильно любим комментарии, ваши эмоции, вообще, как вам выпуск, как вам Оля, как вам мы. Можете не писать. Зачем эти комментарии? Благодарим вас и желаем вам только самого благословенного. Ну все, да. Приятного. В общем, кто хочет, приходите побазарить, ребят. Да. И до новых встреч, до новых съемок. Мы Мы даже закончим или нет это? не будем сейчас переодеваться. Ждите следующий выпуск. Он будет с Татьяной Бабович. И что, мы ждем ее. Оля, спасибо тебе. Спасибо. Побазарили.